Привет! Сегодня нарисуем подводную лодку. Сначала нарисуем большой круг. В нем еще круг, а рядом поменьше кружок. Теперь внутри каждого круга нарисуем кружочки. Это называется иллюминаторы, то есть окна. В них можно наблюдать, что происходит снаружи. Можно нарисовать вот такие полосочки для укрепления корпуса подводной лодки. Теперь нарисуем винтовую часть подводной лодки. Вот такой полукруг. К нему пририсуем кружок и лопасти гребного винта в виде лепестков сверху и снизу. Теперь сверху подводной лодки рисуем вот такой бугорок. Это люк. Его открывают и залазят внутрь. Теперь перископ нарисуем. Это вот такая труба, изогнутая, с двумя зеркалами на концах. Перископ нужен для наблюдения из подводной лодки, что находится впереди, в правильном ли направлении плывет лодка. Теперь раскрасим подводную лодку. Вот и готова наша подводная лодка. Красивая и яркая. И теперь мы ее отправим в подводное плавание. До скорой встречи на канале Каляки-Маляки ТВ.